Центр английского языка. Это такое здание. Это очень интересная школа разных языков. Значит, наверху английский. В Африке. Это в Великобритании, Америке. В Италии. Много знаний. Для того, чтобы когда я вырасту, поступить за границу. Чтобы потом сдать экзамен. Можно поехать в Оксфорд или в Оксфорд. Я не знаю, наверное, год. Пока не закончишь школу. Не знаю. Я буду учить до института. это не личная форма английского Го, глагола «с» э, с суффиксом «ин». Швабра. Такая Я не знаю вообще, может быть, это жираф с головой верблюда и хвостом, как у проведения, накрытым одеялом. очень интересно учить разные языки. Это интересно. Самая лучшая учительница английского это Марина Марина Ита. добрая, особенно самый добрый сладкий это консультанты, особенно Маша.